Здравствуйте, дорогие друзья, наши любимые телезрители. Камин здесь, гость здесь, есть о чем поговорить. И мне очень хотелось бы, чтобы к экранам телевизоров прильнули не только дедушки и бабушки, которые любят смотреть нашу телепередачу, а и молодежь. Потому что край, город, который мы называем Южный Урал, город, в котором мы живем, называем Орск, они ведь ставят на крыло очень ярких и талантливых молодых людей. Вот поэтому у нас сегодня в гостях молодой человек по имени Артем Власов. Здравствуй, Артем. Здравствуйте. Я не знаю, как тебе представить нашим телезрителям. Ты и диджей, ты и артист, ты и вокалист у нас, ты и будущий руководитель хора, ты и студент музыкального колледжа, факультета хоровое дирижирование. Правильно? Правильно. Все это ты? Ну да. Ну и откуда это все? Столько талантов в одном человеке. Как ты считаешь, это гены? Это долина счастья, где ты родился, город Кувандык? Или это образование, которое тебе дает наш колледж? Ну, я думаю, что, скорее всего, это образование и труд. Труд, Вот. образование? Труд, причем общий, и мой, и моих преподавателей. А гены? Ну, гены... Родители у меня не поющие, не творческие люди. Вот. Бабушка пела у меня в народном хоре ветеранов в городе Кувандыке. Вот. А так, в принципе, в семье, вот, и я еще раз повторюсь, из родителей никто мне не поет. Но бабушка ведь сидит на каждом концерте. И зал всегда переполнен, когда на сцене наш Артем Власов. Где ты побывал в последнее время? Ну, я начну про прошедший учебный год и сезон концертный. Значит, в октябре я ездил на конкурс, международный конкурс «Уральская сказка», который проходил в городе Челябинск. Ага, «Уральская сказка». Да, вот 9-й международный конкурс фестиваля. У вас есть диплом. «Уральская сказка» и твой диплом. Ну, пару слов об этом конкурсе. Ну, об этом конкурсе я могу сказать, что туда съехались очень талантливые дети, талантливые ребята, которые очень хорошо пели. В разных жанрах они пели, начиная от там, эстрады, заканчивая академическим вокалом. Ну и... Что ты исполнял? Я исполнял песню из репертуара две песни. Одну песню из репертуара Магомаева «Судьба», а вторая песня «Танцуй со мной» из репертуара Леонтьева. Угу, «Танцуй со мной» исполнил Да. песни. И за что ты получил именно вот гран-при, получается, диплом? Ну, там оценивается две песни сразу, и вот за исполнение двух этих песен. За исполнение двух этих песен. Ты ездил один от города Орска или? Нет, от города Орска я ездил делегация? еще с квартетом нашим. А, квартет «Аккорд». Да, квартет «Аккорд». Который так поразил, дорогие телезрители, весь город, что на его концерте отчетном в зал был полный, и фойе полное, и никто из фойе не уходил, а просто слушал концерт, стоя в фойе. Ну да, но это опять же благодаря не только нам, но и нашему преподавателю, который Да, нам помогает, замечательный который с нами преподаватель. занимается, Наталья Александровна Дергач. Наталья Александровна Дергач. Давай вырази ей тоже свою благодарность. Да, я очень благодарен Наталье Александровне, потому что то, что мы сейчас умеем все, это благодаря ей. Ну, и самое главное, хочу пожелать здоровья, долгих лет и всего самого наилучшего вам. Кроме того, вот, «Уральская сказка», где ты еще побывал? Смотрю, еще один международный конкурс. Да, это международный конкурс, который проходил летом вот этого 2019 года в городе Туапсе. В Туапсе ты побывал? Да, на море. Гран-при получил? Же, я пел песню, опять же, то, что и пел в Челябинске, Челябинске? Магомаева и Леонтьева. И вот снова выстрелила. А с моря получилось, мы увидели твой клип, да? Да, Видео. на песню Это «Звезда ненаглядная». На песню «Звезда». Кто автор этих песен? Кто это? Честно, не знаю, кто автор этих песен, но потому что эту песню я нашел в интернете. Я искал авторов, но, к сожалению, не нашел. Понятно. Поэтому вот эту песню ты сделал, и есть видеоклип, который можно посмотреть где? В Ютубе, В Ютубе, да. В Ютубе можно посмотреть. Артем Власов. «Звезда ненаглядная». Ну и, конечно, твое будущее нас волнует. Ты на 4-м курсе музыкального колледжа. Да. В следующем году дорога до космоса. Ну, может быть, не до космоса, но планирую дальше поступать, да. Также на отделение хоровое дирижирование. А, ты будешь поступать в консерваторию? Да, да. Это может быть Самара, это может быть Москва, это может быть Петербург, это может быть наши областные города, где есть консерватория. Но лучше всего повыше город.
повыше город? Ну, попробуй. По статусу. Конечно, попробуй. Как приятно, когда к нам из Москвы приезжает Владимир Диц и исполняет и оперные арии, Да. и другие произведения. И мы им гордимся, и знаем, что это наш земляк, украшение такой профессиональной сцены. И, конечно, давай вот на прощание нашим телезрителям какие-то твои пожелания, какие-то твои предложения. Что ты считаешь, можно сказать, молодым людям нашего края, региона Восточного Оренбуржья, города Орска, твоего родного города? Ну, я могу пожелать только одного, что сейчас на ум приходит. Будьте богаты и духовно, и материально. Ну, совершенно молодежное, меркантильное пожелание. Будьте богаты и материально, И духовно. И духовно. Да. Пожелание ты сказал. Прощаемся с нашими телезрителями и приглашаем их на все концерты и замечательной группы «Аккорд», и лично Артема Власова, которая украшает в настоящее время, в общем-то, сцены нашего города. Он настоящий уральский самоцвет. Спасибо. И саморода. Спасибо тебе большое. Вот. И я хочу показать этот диплом, подтвердить, что ты член команды «Звезды Южного Урала». И что это нам очень приятно. Итак, телезрители, до новых встреч. И я думаю, до новой встречи с Артемом Власовым. Звезда ненаглядная, звезда сумасшедшая, ты прямо из сказочных снов на грешную землю сошедшая. Однажды увидев тебя, покой потерял навсегда. Осталась ты в сердце моем и явью, и призрачным сном. Последняя и первая, единственная верная. Я за тобой прошел 100 дорог, холодный запад, жаркий восток. Последняя и первая, единственная верная. По звездам путь к тебе я искал, нашел его и вновь потерял, нашел и потерял. Я долго тебя искал, так долго по свету бродил, не думал, что к встрече с тобой не хватит ни дней мне, ни сил. А время палач не судья, ему непонятны слова. К тому же пред ним все равны, и нищие, и короли. Последняя и первая, единственная верная. Я за тобой прошел 100 дорог, холодный запад, жаркий восток. Последняя и первая, единственная верная. По звездам путь к тебе я искал, нашел его и вновь потерял, нашел и потерял.